За порядком в городе продолжает следить и Госатомтехнадзор. Так, в Химкинский территориальный отдел ведомства поступило обращение от жителей домов на улице Марии Рубцовой. Они пожаловались на плохое состояние асфальта. В ходе рассмотрения жалобы выяснилось, что Химкинским городским судом уже вынесено решение по данному вопросу. Балансодержатели территории обязали провести ремонт. Только при взаимодействии всех органов государственной власти и общественности можно сделать жизнь жителей Подмосковья комфортной, как того требует губернатор Московской области Андрей Воробьев, отметила начальник Госатомтехнадзора Татьяна Витушева.